Че, готовим казан кебаб? Кебаб! Кебаб. Кебаб ты. Все. Давай. Масло духовое. Не ругайся. О, лучок, мясо жарится. Ох, от душе. Так, эту крышечку отложим, горячо. Наполовину брось, половину высыпи. Еще потом досолить. Да, Ну все, закрываем крышечкой, да, наверное? да, потомим чуть-чуть. И все, и пускай минут 20 томится. 20? 40 минут надо, а то и, ну да, минут на 40. 50. Полный выпуск смотри на канале.